Что стоим? Перекур, шеф, перекур. Ну ладно. О, что опять стоим? Заняться нечем? Не, шеф, перекур у меня, перекур. Ну ладно. О, что стоим? Шеф, перекур, перекур. Понятно. О, и чё мы опять стоим? Перекур, шеф. А немного ли ты куришь, а? Шеф, просто понимаете, у меня это детская травма. Где-то в 6 классе, когда я учился, я первый раз решил покурить, и отец меня поймал с этим. И он не стал ругать, бить, издеваться, не стал никак это наказывать. Просто купил мне большую пачку Родопи и заставил выкурить. Все. И чё? Чё? Я держу, пока пачку не выкурю, не накуриваюсь.